По многочисленным просьбам многие уже просили меня сделать некий обзор звука. Совершенно забыл это сделать в полноценном ролике, поэтому именно сейчас в формате шорса я вам продемонстрирую, как звучит Honor 400 Pro в сравнении с Huawei Puro 70 Pro, который находится вот здесь слева. Почему именно с Huawei? Потому что Huawei, как по мне, достаточно громкий и качественный по звуку, поэтому я думаю, это будет совершенно правильное сравнение. Итак, включаем сначала на Huawei. Все выводы делайте в комментариях.